Я иду по авеню. Вот он охуенный и по звучанию, блядь, и по виду. Но я его не видела. Ну, пока охуенно, я пока буду хвалить. Мне можно. Неровно думаю, хотел прожить день нормально, снова натворил хуйню. Человек проблема, вечно живу на измене. Кричат вокруг люди, наконец заняться делом. Но я зарягаю бабку, соседку, вон и фансы. Если что, на моем личном аккаунте в ТикТоке есть парочку видосов под этот трек. Вместо отдыха в парке себя зафармил бабки. Бяпну хату в казик И всю свою зарплату. Зачем это, сам не знаю. у меня свистит башка. Когда-нибудь я все-таки схожу на синта, но не факт. Я еще хотела, по-моему, то ли в октябре, то ли в ноябре сходить, вот прошлого года, но что-то не получилось, не вышло. Приветик, уголечек. Окейшки. День и ночь я молюсь, чтобы кто-то вылечил голову мою. Стать другим не могу, с такой башки не пожелаю и врагу. Ведь перевел дядюшку я через переулок, оказалось там нельзя, и он сел 5 суток. Рассказал анекдот прохожий, чтобы не грустила. Тоже знал, что всю семью через Разбила машина. и вот так всегда я хожу туда-сюда, ни мозгов, ни совести, ни стыда. Дело во мне или вокруг, что в ушах за странный звук. У меня свистит башка, от рассудка далека. Все крутят пальцем у виска. Иду, куда глаза видят, мне нечего терять. Ведь у меня свистит башка. У меня свистит башка. Иду, куда глаза видят, мне нечего терять. Ведь у меня свистит башка. Это охуенно. Это вот, блядь, это хорошо. Вот прям, вот, это сочно.